Привет всем! С вами канал Шурик Смех. И мы сегодня будем делать станочек для резинок. Обычно такой маленький. Для этого нам понадобятся палочки от мороженого длиной 4 см 4 до 5 см. Такой же э, маленький брусочек. О, ручка длиной на ваше усмотрение. И вот это примерно 2-3 см. И, конечно же, цветочек. Как же без него? И горячий клей. Итак, что мы делаем первым? Мы... Чтобы цветочек не падал. Мы берем вот эти два брусочка и вот этот. И приклеиваем их. Берем. А у горячий клей что-то очень горячий стал здесь капельку делаем с одной стороны и такой же, такую же капельку примерно с другой стороны. Вот видите, получились две такие капельки. И мы берем вот брусочки одинаковые и наклеиваем вот так как бы накладываем даже. И второй также. капелька капелька что-то у нас отклеилась ну не страшно вот такое вот сооружение у нас должно получиться дальше мы берем палочку длинную ножичком убираем заусенцы более-менее я уберу заусенцы убрали заусенцы. Берем и на эту палочку тоже делаем капельки 2-3 клея. я намазал побольше. Вот смотрите, вот так получилось. Берем и приклеиваем. У нас должна получиться вот такая вот установочка. И это мы сейчас еще разок проклеим, чтобы было держалось покрепче. Так, со всех сторон. Снизу сверху. Я думаю, он тоже будет полезно проклеить. Так как на всякий случай. Так, прижали. Ну и ждем, пока высохнет. Ждем, ждем. Клей не хочет высыхать. Видимо, разогрелся хорошо. Чтобы нам было удобно снимать резиночки с этого станочка. Берем со стороны одной и делаем вот такую штучку. Проклеиваем все. палочкой желательно ну, я не знаю какой но мне будет так удобнее сейчас просто вычистим серединки и получится как два таких длинных станочка не станочка а две такие углубления, чтобы крючком было удобнее вынимать ну, можно и так и так как хотите на ваше усмотрение вот у нас все уже склеилось достаточно. Плюс у нас вот такой вот станочек. Сейчас я вам покажу, как на него надеваются резинки. Вот я принес резиночки. Вот наш станочек. Надеюсь, он хорошо склеился. Берем первую резиночку. Будем обычно плести без всяких замудрений. Берем вторую. И вот эту вот первую скидываем на вторую. Станочек удобненький. Да, такой, знаете, получилось у меня хорошо. Можно на пальцах, но на пальцах не советую, потому что, ну, Больно, по крайней мере. Ну и так, дальше вот плести, плести, плести и плести. Так, немного съехала. Тик. Вот так, посмотрите, у нас получается. Ну, достаточно удобный станочек. Вот, смотрите. Берем вот эту. И аккуратненько скидываем на... Так, чуть-чуть спустим, чтобы не соскочило все. И аккуратно скидываем на оранжевую. Дальше. Ну и постепенно-постепенно скидываем. Так. Вот видите. Всем спасибо за внимание. Вот такой вот станочек. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, зовите друзей, пусть тоже смотрят. Вы сможете увидеть мои обзоры игрушек, которых сплю, конечно же, не я, а моя сестра. Ну, вот такой станочек у нас, ребята. Пока. Спасибо за внимание.